На вопрос, что вы знаете про якутские музыкальные инструменты, обычно вспоминают чрезвычайно распространенный хомус, варган и шаманский бубен дюмер. Но у музейной витрины традиционных музыкальных и фоноинструментов люди удивленно замолкают. Конечно, здесь нет археологических находок. Деревянные инструменты ломались, гнили, о технологии их изготовления можно только догадываться. До сих пор нет лабораторных исследований, профессиональных реставраторов, научных изысканий по созданию эталонной технологии. Каждый из этих инструментов единичный и является уникальным изобретением автора. Оказывается, бубен – это конь шамана, на котором он путешествует в иные миры, чтобы найти духа болезни, уговорить его принять приготовленные жертвоприношения и вернуть похищенную им одну из 3 душ, кут у нас называется душа, больного. То есть возвращение кут больного человека является сутью содержания камлания лечения. По религиозным представлениям якутов у каждого человека 3 души, называемых кут. Иногда одну из них может украсть зловредный дух Нижнего мира, это и является причиной болезни. Тогда обращались к защитнику рода, шаману. Ритуальной была и джага, встряхиваемый инструмент с деревянными подвесками-погремушками. На главном календарном празднике самых северных скотоводов и коневодов Саха, якутов, Исехи, ими мерно били об землю, аккомпанируя песенным заклинанием белого шамана, уже не лекаря, а жреца, обращающегося к божествам с просьбой о ниспослании дождя. Для хорошего травостоя накануне сенокоса, чтобы накосить побольше сена, чтобы благополучно пережить следующую долгую суровую зиму, чтобы и спросить также плодородие и счастье для своего народа. Эти мерные движения и ритм символизировали желаемое брачное соитие земли – женщины и неба – мужчины, а дождь ассоциировался с оплодотворяющим семенем. Другой способ исполнения – вращение рукояти между ладонями. Мы, якуты, так вращаем кухонное орудие при взбивании сливок, изготовлении кёрчаха. Так взбивали, пахтали океан и индусские боги при сотворении в первозданном океане из пены земли. Так, стоя на радуге, вращали копье в океане во времена первотворения японские боги Идзанаки и Идзанами. И когда эти первые духи Ками, имевшие антропоморфный облик, создатели японских островов подняли копье, то часть пены упала с него на поверхность океана и загустела. Так образовался первый из архипелага японских островов Оногоро-Дзима. Таким образом, сакральным процессом создания загустевающей пены на поверхности первозданного океана связано вращение какого-либо орудия. Видимо, недаром у якутов простое кухонное орудие называется ытык, что синонимично понятию «священный». И мерное вращение рукояти джага между ладонями с мотающимися движениями подзвякивающих погремушек отсылает Исех, главный календарный праздник якутов, к временам творения земли. Чардат-кюпсюр – огромный барабан с 8-гранным коробом из плах на 4 ножках. На Исехах для него строили специальный помост со ступенями для созыва гостей на праздник. Играло на нем разное количество исполнителей. Табык – легендарный ударный инструмент, несомненно, ритуальный. Перед нами цельная распяленная шкура одного коня,
по которой, видимо, били стоя двумя колотушками, судя по слову «тавы» – бить передними копытами. Из словаря Эдуарда Карловича Пекарского табык – это огромный бубен, обтянутый цельной конской кожей, который нельзя даже поднять. По этнографическим источникам известно, что этот нераспространенный в быту инструмент изготавливался в особых случаях, когда, например, в семье не было сыновей. После совершения особого обряда испрошения именно мальчика, в процессе которого родители получали свыше совет поставить табык определенных размеров из шкуры жертвенных животных, при рождении долгожданного наследника родители выполняли обещание. И, говорят, такой табык использовали всего 3 раза в жизни этого вымоленного у божеств и духов мужчины. Первый раз при рождении долгожданного продолжателя рода созывали родственников на пир Малаган, убивали особым способом одну или предписанное количество жертвенных лошадей. Второй раз табык звучал на свадьбе этого молодого человека. Третий раз, когда человек, которому был посвящен табык, умирал. То есть ритуальный инструмент был связан с обрядами жизненного цикла этого человека, с рождением, свадьбой и похоронами. После того, как этот человек умирал, инструмент умолкал. Шкуру сворачивали с почестями за дарование продолжателя рода и отдавали шаману, чтобы тот унес это в тайное место. Талба-табык от слова «талба» – лучший, отборный. Ритуальный ударный инструмент с колотушкой. Колотушка называется былаях. Это реконструкция по архивному рисунку. На каркасе из стальниковых прутьев, говорят, должны быть распялены нечетное количество шкурок разных мелких животных. Призываемый духами к служению, будущий шаман должен был получить разрешение народа, что выражалось по-разному, в том числе следующим образом. Если люди хотели, чтобы избранник духов стал шаманом, верили, что этот человек в силу своего характера не нанесет им вреда, то они дарили ему шкурки разных зверушек. А хранить шкурки лучше в распяленном виде, иначе они крошатся. Возможно, внутреннее обращение, воображаемая коммуникация с этими символами зооморфных духов-помощников была одной из психологических техник вхождения шамана в измененное состояние сознания, ИСС, когда достигалось состояние интуитивного озарения в поисках, например, пропавшей коровы, которого шаман искал в образе одного из своих зверей-помощников. В 90-е годы перестройки шкурки на этом инструменте были сымитированы мастером Афанасием Викторовичем Бродником. Они выкроены из шкуры одной коровы по нашей просьбе. Нам было просто жалко убить белку, горностая, летягу и других мелких зверушек. Для объяснения сути этого не концертного, а магического инструмента нам достаточно было иллюстративного его вида. Возможно, в будущем кто-нибудь воссоздаст и сам инструмент по всем правилам, и найдет способы его использования. Что касается разнообразия форм, количества струн якутских струнных инструментов, то прежде всего отметим почти полную, к сожалению, утрату исполнительских традиций. Процесс создания струнных и ударных, а также духовых народных инструментов активно начался в советские 60-е годы, когда Дом народного творчества в Якутии возглавлял Гаврил Гаврилович Сыромятников, задавшийся целью создать в каждом районе Улуси оркестры якутских народных инструментов. Первые мастера в поисках формы якутской скрипки основывались на описаниях инструментов, собранных
от старожилов, знатоков старины первым якутским композитором-фольклористом Марком Николаевичем Жирковым или опирались на рисунки реконструкции легендарных древних инструментов художника-этнографа Михаила Михайловича Носова. В этой витрине собраны сохранившиеся инструменты первого оркестра якутских народных инструментов, созданных махначевскими Василием Авсентьевичем и Марией Васильевной из села Бердигистях Горного Улуса. Вот они назвали эти 3- и 4-струнные смычковые инструменты. Одни назвали кылыгах или кыллах Кырымпа. Кырымпа – это вообще-то объякученное слово «скрипка». А тюркское слово «кыл» везде обозначает конский волос. Что касается слова «кылыгах», то это фальцетный призвук, являющийся отличительной особенностью этнического звукоидеала якутов, протяжного пения нашего. Этот ритуальный стиль пения, благопожеланий на свадьбе, обращенный к божествам на главном календарном празднике Исыхи, проводимом в день летнего солнцестояния. А второе название кылыгах подчеркивает, что только на инструменте струны и смычок которого сделаны из конских волос можно извлечь кылыгаха. В нашем музее вы можете увидеть разные кырымпы, разных мастеров, изготовленные в советское время. К сожалению, повторю, древние инструменты не сохранились. Вот эта крымпа названа Уйкоа, лунная девушка, мастером музыкальных инструментов из Абыйского улуса, автором многих песен. У нас в республике самодеятельных композиторов называют мелодистами. Знатока фольклора Кутуруксута, помощника знаменитого абыйского шамана Константина Чуркова, в советское время называемого земляками Юэттенайдарылах, одаренным свыше Прокопия Егоровича Слепцова по прозвищу Оюн Борокоппай, в советское время часто представлявшего шамана на сцене. Он был изготовлен, этот инструмент, в 60-е годы. При открытии нашего музея он был подарен нам лично самим мастером в 1989 году. Почему так назван инструмент? Как вспоминают дети Прокопия Егорыча, отец рассказывал им известную почти у всех народов сказку «Лунная девушка», которая в его варианте взяла с собой Кырымпу на Луну, и когда она тосковала по родной земле, то играла на своем любимом инструменте. Вот это вторая Кырымпа, Чорон, мастера из Амгинского улуса, автора тоже песен, мелодиста, талантливого человека Ильи Михайловича Неустроева по прозвищу Илья, песенник, буквально одержимого желанием возродить искусство игры на струнных инструментах. Кырымпа того же мастера Ильи Михайловича Неустроева Серге, канавязь. В основном мастер давал названия, исходя из формы изготовленных им кырымп. Например, у него была кырымпа по названию сундук. У нас сохранились редкие кадры игры на кырымпе Ильи Михайловича Неустроева. По воспоминаниям выдающегося этномузыковеда Эдуарда Ефимовича Алексеева, до появления 3-4 струнных кырымп, как и у других народов в Сибири, у якутов были однострунные инструменты. Эдуард Ефимович встречал в экспедициях инструменты, корпус которых был сделан из консервных банок ленд-лиза, тушенки из американских посылок во время Великой Отечественной войны.
Стоило нам только поразмышлять в присутствии народного мастера Руслана Габышева о том, что генезис струнных инструментов, несомненно, был связан с звучанием тетивы охотничьего лука, а тетива другого лука – это, несомненно, архетип древнего смычка, так на следующей неделе он появился с многослойным охотничьим луком из лиственницы и детским луком-смычком. Струна сплетена особым способом из конского хвоста и снабжена для регулировки каподастром. И от природы новатор он еще добавил также сверху деревянную пластину, варган, до которой исполнитель или дотрагивается пальцем, или, приложив губы, дышит через него, издавая гудение ветра и другие звуковые имитации эоловой арфы. Дерево, разбитое молнией, которое моментально сгорает и высыхает с уже измененной структурой. Говорят, оно гудит от ветра. Несомненно, первые деревянные хомусы, варганы, делались из щепок таких деревьев. И поначалу носители анимизма имитировали голос духа хозяина этого дерева, пытались на его языке донести свои просьбы до сакральных адресатов. В сольных концертах Руслана Габышева этот раздел с охотничьим луком имеет большой успех у зрителей. Появление этого уникального мастера-самоучки из Мегино-Кангаласского улуса, села Майи, шофера, игравшего и певшего на гитаре, солдатом, служившего в Монголии, где удивлялся Моринхуру, с детства игравшего даже на бельевой веревке. У нас в деревнях из-за отсутствия в послевоенных магазинах эти веревки долго-долго делались из кожи. Передвигаясь по повешенной внутри амбара веревки с зимней одеждой, он исследовал законы звуковысотности, иногда просил младшего брата повисеть на руках в определенном месте, что настраивало струну на определенный тон. А сам играл на этой струне мелодии песен, вот как сейчас на луке он играет, остальные мальчики танцевали, был и ударник, одноклассник, аккомпанировавший на пустом чемодане. Вот первая кырымпа Руслана Габышева 2009 года. По сравнению с инструментами других мастеров, сделано, можно сказать, грубо, но является самым любимым для автора. Толстый корпус изготовлен из сухой осины, трапециевиден, как якутский камелек с закругленными углами, пустотелый, внутри открытый, длинная шейка с натянутыми 3 струнами из конского хвоста. Неказистый инструмент в руках мастера прекрасно звучит, несмотря на грубость, неотшлифованность отделки и новаторство всех деталей конструкции. Вот сама форма инструмента похожа на деревянный совок с мембраной из высушенной, не мятой, а выскобленной кожи коровы. Если ее заменить деревянным покрытием, то звучание становится, как говорит мастер, монгольским. Закрыть снизу корпус он тоже пробовал. Закрытый деревом резонатор звучит хуже. Струны он плетет своим способом из конского волоса. Интересно, что он всегда называет и хозяев, и клички лошадей, из хвостов которых срезаны волосы для струн. Вот точность такого знания происхождения струн продиктована
как он говорит, необходимостью их возобновления при утрате. Замена на струны, сделанные из других волос, других коней, по словам Руслана Прокопьевича, сказывается на звучании, так как структура волос, по его мнению, видимо, все-таки индивидуальна. Обратим ваше внимание, что струны у инструментов Габышева не на одной подставке, как до него делались все предыдущие якутские кырымпы в подражание европейским скрипкам. У каждой его струны своя передвигаемая подставка. И настроены они нашим экспериментаторам не по-европейски, как все предыдущие якутские кырымпы, а элементарно. Все настроены на один тон, одинаково. Какой это дает эффект? При одновременном звучании струн не возникает европейских благозвучных консонансов терций, квинт, секст. Многоголосие якутов встречается только в ритуальном круговом танце асохой, когда хор всех участников вторит запевали. Каждый в хоре поет в своей тональности, в удобном для себя регистре. Так спонтанно возникает гетерофонная полифония, успешно воплотить которую композиторскими средствами пока не удавалось. Секрет национального народного многоголосия интуитивно уловлен Русланом Габышевым и воплощен в его принципе настройки всех струн на один тон. Послушайте импровизируемую Русланом Габышевым композицию «Подражание Асохою», исполняемую на кырымпе, названной мастером Асохой. По его мнению, именно на этом инструменте лучше всего исполнять мелодии запевалы и хоровые ответы участников. Он даже отметил эту особенность круговой резьбой танцующих хоровод вокруг корпуса кырымпы. Отметим также соседство белых и черных струн. Инструмент изготовлен из найденной в тайге сухой сосны. Конечно, обычно, найдя такое дерево во время своих лесных экспедиций, мастер сразу приступает к изготовлению и возвращается с уже готовым инструментом, потому что даже конские волосы он находит на кюре, якутской изгороди. Что касается материала для струн, то опытным путем выяснилось им, что при замене струн меняется звучание. И мастер предполагает, что структура волос разная, все-таки и индивидуальная. Поэтому сейчас на случай замены струн у Руслана отработана система поставки волос из конских хвостов. Известны клички и животных, и их хозяев. Вот кырымпа Асохой примечательна тем, что на грифе соседствуют белые и черные струны. Назовем поставщиков. Белые волосы из хвоста коня по прозвищу Куллурут, принадлежащего известному коневоду и жокею из села Хара. Черные волосы от хвоста лошади по кличке Харачан, коневода из села Хаптагай Дмитриева Павла Ивановича. В 2011 году из сухой сосны изготовлена однострунная кырымпа Кыскыскайдан. Название связано с образом женского эпического персонажа из Нижнего мира – девки Абасы. Мастер так назвал этот инструмент из-за пронзительности его звучания, что присуще визгливому характеру пения этой взбалмошной антигероини Овамхо, короткая мелодия которой с хазматическими скачками является как бы карикатурой мелодики кётюнки, танца прыжком, быстрой части круговых танцев. Открытый снизу корпус, длинная шейка с натянутой белой или черной одной струной, сплетенной из конского хвоста. А мембрана сделана
также из коровьей кожи. А вот напоследок сверхинновация якутского мастера Руслана Габышева «Крымпа Оннер» «Старик», изготовлена в 2014 году после концерта и встречи с народными музыкантами из Монголии. И он ее делал в присутствии старейшего мастера музыкальных инструментов Александра Ивановича Чахова, который имеет несколько книг о якутских национальных инструментах. Вот круглый пустотелый корпус, длинная шейка из сырой лиственницы с натянутыми двумя гитарными струнами. Но в отличие от бас-гитары, струны натянуты выше над шейкой, поэтому достигается звучание более низкое. Два колка. Корпус инструмента изготовлен из сухой сосны. Мембрана, как всегда, из высушенной, немятой, выскобленной кожи коровы. Из комментариев мастера. Этот инструмент – мини-оркестр. 3 инструмента в одном. Во-первых, струнно-смычковый. Во-вторых, можно играть без смычка, как на щипковом струнном инструменте. И в-третьих, корпус позволяет использовать его как ударный инструмент.